Первый раз коллекционные монеты Национальный банк выпустил в 1995 году. Это были две монеты. Одна серебряная монета и одна золотая монета, посвященная юбилею как тысячелетие эпоса Манас. И с тех пор, получается, уже за 20 лет, было выпущено 50 различных видов коллекционных монет. В общем, было выпущено из 50, получается, 3 было золотых монеты, 36 серебряных и 11 видов медно-никелевых и мельхиоровых монет. То есть одна была мельхиоровна на самом деле и 10 медно-никелевых монет. В принципе, мы делали тиражи, что касается золотых, не больше 1000 штук, значит, для серебряных монет до 3000 штук, медно-никелевые, мельхиоровые до 5000 штук. Если, допустим, выпускает какая-то организация монету, скажем так, не монету, медаль, и на ней нету номинала, то есть это не монета. Монета — это только та, где есть номинал. А выпускать, получается, монету имеет право только Национальный банк. И поэтому было принято решение, что на золотых монетах будет номинал 100 сом, чтобы много нулей не было на монете, поэтому 100. А для серебряных это 10 сом. И для медно-никелевых 1 сом, для мельхиоровой 5 сомов. Стоимость серебряной монеты, она составляет в зависимости от серебра. Национальный банк не преследует цели получить прибыль большую, и поэтому в основном продается по пределах себестоимости, то есть сколько мы затратили чеканку данной монеты, включая разработку, доставку, и примерно по такой же стоимости продает. То есть есть монеты, которые стоят, самая дешевая от 1500 сомов и до 3400 сомов. Золотая стоит 23 тысячи. Сейчас, которая продается, то есть из 3 видов сейчас продается только одна Курмаджан Датка, золотая монета. Она стоит 23 тысячи сомов. Граммаж у нее получается 1/4 унции, то есть 7,78 грамм. У коллекционеров в основном пользуются спросом не только наших, вообще в мире коллекционеров пользуются монеты с животными. Из золотых у нас, получается, мы в основном посвящали знаковым событиям, то есть 1000 лет Манас, Ош 3000 и 3-я Курмаджан Датка. Вообще в прошлом году было выпущено 3 различных вида. Когда выпускаешь одного вида, то есть люди приходят и выбирают одно из них, если они все будут одинаковой технологии. А в прошлом году мы выпустили и цветную монету, и выпустили монету с оксидированием, то есть ей придали старину. В прошлом году буквально монета Саймолуташ, у нас есть диплом, она заняла 3-е место в номинации «Серебряная монета года» на российском конкурсе «Монетное созвездие 2014». У нас, получается, есть монета «Великий шелковый путь», которая стала наиболее исторически значимой монетой. И монета Чингиза Айтматова, вся серия, она получила специальный приз тоже на монетном созвездии 2010 года.